Вот что же это значит, все? Какой-то передел большой происходит: Крым, ДНР, ЛНР? Я думаю, что да. Я думаю, что происходит передел прежде всего на этой территории, которая оккупирована, и ну, что касается блатных, то они, по-моему, давно уехали, потому что на самом-то деле, ну, по моей информации, как и Ляшко, то есть они все уехали за этой территорией, потому что там нестабильно. А у Ляшко, тем более, дом был в Песках, и он попал под обстрел, и он уничтожен был. Ну, по крайней мере, один, один из домов. Поэтому, видимо, там было безопаснее, как они считали. А мне кажется, что, безусловно, нынешние, ну, так называемые элиты, наверное, если можно так сказать, да, или вообще просто полевые командиры, то есть нынешние ОПГ, которые захватили Донецк и Луганск, они, безусловно, будут выдавливать прежних, то есть тех, кто уже утратил там какое-либо реальное влияние, то есть те, у кого сохранялся авторитет с 90-х годов, сохранялись... Ну хорошо, выдавливать, а у них нет другого выхода, чем Крым. Ну, Ляшко почему-то выбрал для проживания Крым. Это я не знаю почему. Например, ну, это человек на самом деле уровня для... Проживания или деятельности, или того и другого? Я думаю, что скорее всего больше проживания. Может быть у него там были какие-то интересы.